Добрый день, дорогие друзья и коллеги. Что на самом деле мы с вами, коллеги, уверен я, в таком важном для страны, для будущего Украины деле, как основание пирамиды спорта. А именно в основании пирамиды спорта, на пирамиды спорта лежит отношение к физическому здоровью, создание доступной инфраструктуры по сути, мода на спорт, я бы сказал. Потому что от отношения нашего с вами к физкультуре и спорту, отношение к себе зависит все остальное. Было бы желание, как говорится, а возможности всегда найдутся. Мы только что защитили в первом чтении программу развития физкультуры и спорта на 13-17 годы. Она не просто и создавалась, и проходила защиты в парламентском комитете, по простой причине. Она впервые за всю историю 30-летней независимой Украины не декларативная, а наполнена конкретикой. Там есть конкретные действия, шаги по восстановлению инфраструктуры, по созданию той самой моды на спорт, по созданию э -э, тренерской школы, по мотивации и спортсменов, и тренеров, родителей спортсменов. Э -э, и там были цифры э -э, довольно серьезные, но в свете того, что происходит в мире и в Украине, в частности, с деньгами. Очень непросто было проходить согласование Минфина, Минэкономики. Тем не менее, мы прошли это согласование. А вот что будет в Верховной Раде, когда... А мы надеемся впервые провести программу как закон, поднять статус программы. Потому что закон обязательен к исполнению по всей вертикали. А это усиливает очень программу отраслевую. Надеюсь, что в ближайшие пару недель программа станет законом. Что в программе? В программе пара главных блоков. Первое. Где заниматься физкультурой и спортом? Советская модель самая, без оговорок, прогрессивная модель в свое время в мире. Закончилась благополучно в конце 80-х. Ее по сути, калькировали Китай и еще несколько держав с подобным рода отношением к физкультуре, стопроцентно дотационная система. По понятным причинам в рыночной или в переходной экономике она невозможна. Поэтому в Украине мы предложили модель смежное Финансирование 50 на 50. Государство и местная власть. Государство и бизнес. Так, например, 500 доступных площадок пришкольных 42 на 22 – Модель, известная всем присутствующим, это пришкольная или дворовая площадка традиционная. В моей юности они были грунтовые или асфальтированные. Мы предлагаем покрывать их искусственной травой, качественной, не китайской, подделочной, как происходило пару лет назад, которая превращается за полгода в изношенный войлочный коврик, опасный для здоровья, а качественной Итальянская или голландская травой первого поколения, которая позволяет падать, не оставляя при этом ожогов, и служит без оговорок 8 лет. То есть, не требуя практически ухода за этой самой площадкой. Раз в полгода ее нужно специальной машинкой освежить. Такая площадка стоит 500 тысяч гривен. Цена рыночная, она в мире одинаковая. Но от региона к региону зависит цена основания этой площадки. От 180 до 240 тысяч гривен нужно на толковое основание, с правильными стоками, с ливневкой и так далее, чтобы она ну, по-настоящему работала, а не была блефом для очередной избирательной кампании. Здесь мы видим в соучастие государства по схеме мы отвечаем сильному партнеру, никак иначе. Не мы даем бесплатно, как это происходило раньше, и потом в неизвестном направлении деньги исчезали. А мы отвечаем только лишь на предъявленное желание местной власти, с сельской рады, начиная до районной или областной, развивать физкультуру. И вот когда мы видим это основание, тогда государство отвечает оставшимися 50%.